Один из путей самовыражения у хасидов — это радость. Ребе подбадривал собравшихся на Фарбренген и праздниках. На Пурим 5731-1971 впервые Ребе показал на Фарбренген, что надо свистеть. Ребе засунул 2 пальца в рот и показал, что мы должны начать свистеть, что было очень необычно, потому что до этого так не делали. И уж точно не ребеем. После этого стихийно были разные моменты на разных Фарбренген, когда Ребе показывал то же самое. Ребе явно открывал новый канал выражения радости. В 5736-1975 на Рош-Ходеш-Хешван Ребе устроил особый прощальный Фарбренген, отправляя гостей обратно, откуда они приехали, из Израиля и других стран мира. Во время Фарбренген Ребе показал, что надо свистеть. У моего отца, который был издателем и редактором Allgemeiner Journal, был там фотограф, который сделал снимок свистящего Ребе. Отец в газете на следующей неделе напечатал фотографию свистевшего Ребе. Allgemeiner выходил по средам. Его сразу приносили Ребе. Ребе всегда получал первый Allgemeiner. Я помню вечер пятницы, отец пошел в синагогу. Я был в синагоге на 770, и как только он вошел, на него набросились. Какая хуцпа напечатать в газете фотографию, на которой Ребе свистит. Свист считался не очень хорошим делом. На той неделе он получил письмо редактору, подписанное хасидом, который протестовал против того, чтобы Allgemeiner напечатал такую фотографию Ребе. Прошло время. На Пурим 5736-1976 в том же году, к удивлению многих, во время Фарбренген одна из речей начиналась так. a befehlische Sugi in Gemorre, a Psag dine Ramba. Bishas redt sich wegen a Mitzwe, wegen a Simcha shel Mitzwe. Sagt der Rambam a Punkt, als wie David HaMelech ist nicht stam gewähr Mephazes und Mecharkel, nur Mephazes und Mecharkel becholeis, und gewähr Lovo Shevet Bad, und gewähr HaMelech, und man gewusst, haben geguckt von den Fenstern, wie wird sich fühlen. Und Bishas hat ihm gesagt, hat nie gesagt, dass hat nicht gefeiert. Hat gesagt, befehlisch, wie jemand Miko Weido, in der Ruf darf bestehen, a Covid von der Frumenil. Когда я пришел к Ребе, когда я приехал сюда в 1970-е, Ребе показал мне так. Я посмотрел на него. Он попросил меня посвистеть. Я немного посвистел. И он сказал, так, еще так. Мейр Абхисера стал ответственным за это. Он хорошо умел свистеть. Это было очень необычно. Я знаю, что свист полностью изменил 770. Bishas do a inishal Simcha. Und sie do a Hoffnung, als Eimetzel wird Nigal wird, in ein Mitzwe von Yitzrei Hora, was Yitzrei Tokfe ist a Mitzwe zu pfeifen auf a Sofe,
auf das Zweckzweige, auf 100 Zweige, als sie da am Matze und sie da jeden, was durch a Pfeif stellt man am Iber, Mina, Kotze, la Kotze. Und was man gesehen, dämmelt beim Pfeifen, als sie gewähren liegen, was man nicht gedacht haben, mal gucken, was man sehen, was so ist, hat man gesehen auf dem Pony, als man kann oder habe, wenn sie mäßig seine heiße Niedrigkeit. Wiesen, Akim, von Mitzwe, meistens, 1 Mitzwe, 2 Mitzwe, 3 Mitzwe, und dann noch ein Mitzwe, Gereres Mitzwe, bekommen. Und das soll Bekore Mamschich sein, dem Kiem Aliut, von bei jedem Ahu Yitzrik an der Rebestell, wird machen sein Pfeif und wird zusammenkleiben alle Jiden mit Kol Katz mit Tego. Kinei Nid wird nicht bleiben in Golus und wird sie bringen, Kememios, la Zena Agdesho und Bechesed und Berachmim und Bekore Mammer.